Яблонька. Пчелка пыляет яблоньку очень хорошо. Есть, которые замерзли, а есть, которые и не замерзли цветочки. Пчелки летают. А грушка вроде бы через одну, что замерзла, а что вот есть грушки. Ну и отличненько. И черешенка. Отлично. Черешню надо теперь прятать от этих птушек. Открыла свою капусту. Вот 2 дня она у меня сидит. Еще вся не поподнималась, но нормально принялась. Петрушка новая вылезла, старая, прошлогодняя. И вот открыла сегодня солнышко, пускай она немножко позагорает часик. Моя капуста кальраби. Сонное царство. Да, у нас сегодня радовница, вторник. Какая здесь красота, конечно. Неописанная красота, смотрите. Кукушка, птицы, столько голосов.